И вот, наконец-то, головка снята. Мы видим поршни, поршни очень черные, все закопченные, масло жрало нехило. Вот. Это прокладка здесь имеется. Тоненькая такая, японская. Вот. И вот смотрим. Вот 4-й поршень. Качаем его. Он качается и постукивает. Но первый вообще болтается с характерным стуком. Вот он стук. Так, посмотрим второй. О, тоже болтается, можно сказать. И может стучать. Но они все какие-то болтающиеся. Ну, первый сильнее. Ну. А вот он, чудо, японский поршень. Что мы тут видим? Ну, вот эти юбки стерлись, получается. Палец не стучит. Именно вот он болтался вот так вот. Чок-чок-чок-чок-чок. И вызывал звук громкий. Кольца все подвижные. Они закоксованные пока. Вот. Что мы видим на гильзах? Ступеньки нету большого износа. Либо он растачивался, либо он не изнашивается, крепкий. То есть надо только новый поршень и кольца.